Если вы очень часто кашляете, если любое перенесенное заболевание инфекционное приводит к бронхиту, этот продукт точно для вас. N-ацетил, L-цистеин. Это продукт, который поможет вашим бронхам и легким справиться именно с любыми вирусными и бактериальными заболеваниями, потому что это классный, мощнейший антиоксидант. Мало того, что он влияет на наши бронхи, так он еще очень хорошо и помогает нашей печени справиться со всеми токсинами, потому что печень – это самый основной источник, который обеззараживает наш организм. Девчата, также он помогает в выработке глутатиона, который также является очень хорошим антиоксидантом. Он у нас регулирует процесс